Здравствуйте всем рыболовам. Хочу показать свою стойку на 6 удилищ. Сделан из нержавеечной стали. с отверстием для слива воды. часть стаканов. И стойки. Стойки с качением. Такое? под отверстие под колышек либо под саморез на вымазке деревянной. В комплекте идут колышки и три самореза. Колышки з нерживеечную стали тоже. Все з нержавейки, кроме саморезов. низ в В нашем случае колышки. можно вот выставить выше, ниже. То есть, перед этим, как колышки поставить, надо, надо регулировать высоту колонны, да, устраивает. О. Да, тут О, колышек. Мы зажимаем. Гуляем вторую. Позвоняем второй. Вот так. Парашечку. И все, два по стороне. Нажимаем парашку. Выставляем максимальное положение. так. И стыкаем тоже колышек. Вот так. И зажимаем барашку. Вот так. Вот и наша стойка. Регулируется стойка наклона вот так. Вытягиваем колышек и вот рывок. Пускай барашечку Все, мы зажимаем барашку вот. Так, ну что, ставим удочки Пока на паузу поставлю, поставлю удочки Ну все, ставим удочки Сейчас хочу поставить три удилища На одну сторону У некоторых людей оно Перекашивается на одну сторону вот, стоят на одной стороне три удилища. Дальше можно будет их снять. здесь сбоку можно снять, она никуда не перекашивается, ничего, на одной стороне состоит. Там четвертое удилище. Приличное расстояние между катушками. Так ручку-чуть дверь. Чуть конуском. Между кончиками расстояние. Отлично. Жукач я можно наклонить вообще нищего, даже директором место, сбоку збоку, там. Вот, поднимаем сбоку, даньше, кончики было. Вес 6 килограмм, весом стойка. Ширина у нас. Давайте с той стороны будет Ширина метр двадцать. Вот, метр двадцать. Ширина. Высота в том положении. высота земли в том положении метр пять сантиметра в самом высшем положении сейчас заглянем вот. еще даже выше вот в положении высота самую высшую от земли метр двадцать Вроде все. Спасибо за внимание.